Всем привет! Сегодня я беру интервью у моей хорошей знакомой Хакимы. Вот она пришла к нам в Талгарский офис брать продукцию. Хакима, скажите, пожалуйста, до приема магния водорода какие у вас были проблемы со здоровьем? Ну, я в эту компанию пришла за здоровье. У меня было очень много болезней. Артроз коленного сустава было, артрит, артроз, головные боли, мигрень, давление было высокое иногда, запоры были, мучили меня. И вы начали принимать магний-водород? Да. По моей рекомендации. Сколько месяцев вы принимали магний-водород? Как принимали? За 4 месяца уже пью, но когда я начала, за 10 дней у меня прошел кашель, потому что у меня был хронический бронхит, постоянно кашляла. У меня нормализовался сон, нормализовался кишечный тракт, очень хорошо работает сейчас. Сердечный ритм восстановился хорошо. Мигрень, давление, все ушло сейчас. Хакима, вам же возраст можно ваш скажу, да? Сколько вам лет, скажите, пожалуйста? Мне 72 года. Вы очень хорошо выглядите. Как вы дальше будете принимать наш магний-водород? Я хочу сейчас профилактическую дозу принимать по 1 капсуле 2 раза в день. Скажите, пожалуйста, в вашей семье тоже были же результаты? Вы же делились тоже? Рекомендовали? В семье у меня у сына был хронический гайморит, и он за 10 дней вылечил свой гайморит, уже старый такой давнишний гайморит. Сейчас очень рад, даже сначала он не верил, что будет так хорошо, а сейчас даже пьет профилактическую дозу. Классный результат. Что вы пожелаете нашим слушателям? Я хочу, чтобы каждый оздоровился, пить особенно магний-водород с этой компанией. Желаю всем хорошего. И вам всего хорошего, Хакима. Спасибо.